Сейчас я расскажу минусы этого пылесоса для мебели, потому что идеальной техники не существует. Первый минус: после него кажется, что раньше вы вообще не убирались. Второй минус: начинаешь понимать, сколько грязи на самом деле было в коврах, матрасах и мягких игрушках. И в какой-то момент просто начинаешь чистить все подряд. Но, если честно, я вообще не думала, что он будет так работать. Взяла его просто по рекомендации. А по факту он отмывает все. Диваны, ковры, матрасы, мягкие игрушки, детские кресла и даже салон автомобиля. Он распыляет воду, отмывает пятна и сразу вытягивает всю грязь обратно в контейнер. Плюс у него есть суперудобная функция самоочистки шланга. Пользоваться им максимально просто. Налил воды, нажал кнопку, и он все делает сам. И, кстати, на него действует гарантия 2 года. Если вам тоже нужен такой помощник для мебели, артикул оставила в описании.